камин. Мы должны поджечь любую штучку, разжечь и положить железо. Мы чувствуем, как тут нагревается, и отсюда будет веять теплом. Смотрите, мы вот так вот прикрываем. И тут у нас тепло, а вот отсюда дымик выходит. Правда, вот тут вот очень горячо, чтобы вы понимали. Смотрите, как это красиво выглядит. Видите эту красоту? Кстати, это бесконечный огонь, он будет должен говорить всегда. Я не знаю, как он появился так. Ну и отсюда прям тепло, как будто мы сидим возле камина. Понятно? Всем пока.